смотри, облавливай самое маленькое, потом чуть больше. Денис, помогай, ну что ты делаешь? Ты хочешь костер свой или не хочешь? Это мой костер. А, елки-палки. Я хочу Первый костер замути, собственно, смотри. Молодцы. Давайте, Натя, будете подкладывать по чуть-чуть. Денис, если ты будешь чиркать, оно все потухнет. На, вот, говорю, подкладывай, смотри. Вот вам, вот тебе дрова. Смотри, подкладывай. Не сиди над костром, сейчас надышишься и будет голова болеть, будешь рыгать. рыгать? Да, надо чуть-чуть его рассунуть, а то у вас что-то сильно. Это я его так сделала. Так ему надо дышать там. А то... Виталь, А,